Наталья Немцова. Сказки для почемучки. То стучит в груди. Поросенок очень устал. Все утро он бегал по лужам, гонял цыплят, отдирал доски от старого забора и рылся в опавшей листве. Когда дела закончились, он лег на кучу сухой травы и только начал засыпать, как услышал стук. «Кто это стучит, мешает мне отдыхать?» – рассердился поросенок, громко хрюкнул и уже хотел прогнать обидчика, как понял, что это кто-то стучит внутри него. Стук раздавался из верхней части живота или чуть выше, слева. «Кого это я проглотил и не заметил?» – подумал поросенок. Стук напоминал удары клюва петуха, когда тот садился на заваленку и сердился на кур. «Нет», – решил поросенок, – «петуха я проглотить не мог, он слишком большой. Тогда кого же я съел?» Поросенок стал вспоминать все и всех, кто стучал в его жизни. Он припомнил лесного дятла, который прилетал в огород на старую черемуху, потом старый будильник, который выкинули на свалку. Но он тикал еще 2 дня. Но все эти звуки были неровные и не бесконечные, а тот, кого он съел, стучал размеренно и, кажется, не думал останавливаться. Вот бы забраться в самого себя и посмотреть, кто там стучит, лениво размышлял поросенок. Потом он стал думать, как попасть внутрь себя, и в голове совсем все запуталось. От этой неразберихи ему показалось, что он вдруг стал маленьким, как комар, который однажды залетел к нему в рот, и поросенок оказался в темноте. Тогда он полетел на стук, который становился все тише и реже. Наконец он увидел кого-то. Существо напоминало его бабушку, когда та спала, укрывшись огромным пледом. Потом оно показалось ему осиным гнездом, что он видел в саду, а еще большой совой, только без перьев. «Кто ты?» – спросил поросенок. «Я твое сердце», – ответил кто-то. «Это ты стучишь и мешаешь мне спать?» – поинтересовался поросенок. «Я», – просто ответило сердце. «Зачем?» «Такая работа», – ответило сердце. «А что именно ты делаешь?» – спросил поросенок. «Видишь Красную реку? Я заставляю ее течь». «Куда?» «Эта река переносит по всему твоему организму воздух и полезные вещества». «А что будет, если ты остановишься?» «Ты умрешь». «Значит, у тебя нет выходных, и ты никогда не отдыхаешь?» – удивился поросенок. «Отдыхаю, когда ты спишь», – улыбнулось сердце. «Тебе уже не нужно столько воздуха и еды. Я стучу реже и могу немного подремать между ударами». Поросенок прислушался. Сердце стучало тихо-тихо. «Значит, я сейчас сплю?» – спросил поросенок. «Спишь», – ответило сердце. «И тебе хорошо?» «Очень». «Спасибо тебе, сердце», – тихо сказал поросенок и на цыпочках побрел прочь, подальше от трудолюбивого сердца, чтобы дать ему отдохнуть хоть немного. А когда проснулся, снова услышал мерный и уверенный стук. «Здравствуй, сердце», – сказал поросенок. «Как хорошо, что ты стучишь». О чем эта сказка? Послушай подсказку. Если приложить к левой стороне груди специальную медицинскую трубку, услышишь песенку сердца «тук-тук». Это внутренний орган, сжимаясь и расслабляясь, проталкивает кровь по нашему телу и так помогает питать каждую клеточку. В день оно совершает более 100 тысяч ударов, не прекращая ни на минуту свою важную работу.